Нічний клуб, люди одягнені гірше, ніж ми. Це наші комп'ютери в аудиторія не, не працюють, а відпочивають. Це ми випускаємо найкращих фахівців світу, а ліфт в гуртожитку так і не працює. Це ми побудували університет навколо вахтера. Ми гордо називаємо себе Дуїк, а інші кажуть, а, це той, що на салоні, да? Вітайте! Державний університет інформаційно кому краще ти що на салоні. Здравствуйте, преподаватели, студенты, первокурсники, тем, кому повезло больше. Начинаем нашу постоянную рубрику первокурснику на заметку или как не вылететь после первой сессии. Итак, начнем. Вопросы, которые чаще всего задают преподаватели. Можно, пожалуйста, потише на задних партах? Знаете, это они говорят потому, чтобы не мешать среднему ряду играть в карты или тех, кто сидят на первых партах спать. Вот такие заботливые у нас преподаватели. Хотя мы предполагали, чтобы не мешать им лекцию вести, но мы сразу откинули этот вариант. Когда они отбирают шпоры, они думают, мы не учили. Мы учили. Просто то, что на бумажке не влезло в голову. Ведь так оно и есть. Будьте настойчивы. Это выражение. Вот придет сессия, тогда и узнаете, что почем. Делайте вид, что ничего не понимаете, но всегда узнавайте расценки. Не воспринимайте всерьез выражение, которое звучит после окончания лекции. «Я кончил, вытрите с доски». Будьте готовы к такому. Представьте, поворачиваетесь к девчонкам записать то, что не успели, а преподаватель говорит, «Студент, не приставайте к девушкам, лучше меня вам никто не даст». Хотите выйти в туалет? Ждите вопроса. Вы в туалет? Помочи заодно и тряпку. Представляем крик преподавателя. Эй, задняя партия, посмотрите на меня. Перед вами молекула водорода. Этими словами он не хочет поднять вам самооценку. Он призывает к тишине. Реагируйте спокойно, когда преподаватель говорит студентам из Африки просьба сдать хвосты. Или такое неожиданное замечание. Вот вы ничего не учите, а я завтра вам неожиданно дам контрольную работу. Предваритесь, что это очень неожиданно. Перейдем к советам. Совет первый. Если пьянку нельзя предотвратить, ее нужно возглавить. Чтобы отчислить умного студента, его сначала нужно найти. Не ругайся матом, преподаватель подумает, что вы обращаетесь к нему. Бойтесь в душе подвое. Экономьте воду. Мой кастрюли, в них может кто-то жить. Не теряй моего в душе, они следят за тобой. <свят> Не убивай тараканов, после них можно что-нибудь доесть. И напоследок деньги решают все. Даже тяжелое дифференциальное... Деньги решают все. Даже тяжелое дифференциальное уравнение. Итак, закончим на этой не смешной ноте. Встречаем нашу следующую участницу. Ее песни не о погребах, алкоголе и майонезе. Ее песни о самом прекрасном чувстве любовь. Встречайте, Бобчанник Аня. Песня о любви.